Подшипники также в отличном состоянии, ничего не ржавое и не люфтит, как мы видим. Но, конечно же, всегда есть это «но». Подшипник, хоть он и в хорошем состоянии, встает на свое посадочное место без какого-либо сопротивления. Осмелюсь предположить, что это брак подшипника. С другой стороны, подшипник заходит гораздо плотнее, но тоже требует внимания. Явный люфт также отсутствует, как и должное сопротивление при посадке. Приговор: замена подшипников. После сборки рулевой колонки люфт и стук отсутствуют, хозяин доволен. На сегодня у нас все. Если вам понравилось это видео, ставьте лайки, подписывайтесь на наш канал и удачи на дорогах.